Сегодня воскресенье. Мы находимся в поселке Каменномостский. И вот в 6 часов вечера мы решили прийти посмотреть закат с каньона Мишока. И сейчас мы вот осматриваем вот эту поляну, где люди приходят, вот так просто устраивают пикники, под каждым кустом машины. И вот такая здесь неимоверная вот красота. Размах, конечно, можно приезжать сюда, хоть свадьбы гулять, хоть так на отдых, но очень много пространства. И вот сейчас дождемся заката. Хочется посмотреть вот здесь этот закат. Сейчас мы подойдем к самому каньону Мишока и начнем там путешествовать. Экстрим парк Мишока. Вот сюда мы и пойдем. Сказали, отсюда 200 метров по вот этой дороге. И сейчас мы будем возле каньона. Поднялись мы к каньону Мишока. Здесь вот столько стоит машин, которые могут вас покатать. Вот здесь такая карта, где можно побывать. Вот ребята, которые везде всех катают. И вот такой искусственный скалодром. Здесь качельки для отдыха. Вот такой отдых горный. Сейчас пройдем, посмотрим. Он альпинист на этом скалодроме. Настоящий. Какая здесь Вон там. На той скале. ожидает нас стихия. Вот такие. Все так основательно, прочно сделано. Вот такой полет над пропастью до той горы. И там где-то вот ступеньки, там дальше идут в лес. Это нога, да, такая? Ага. Ступня, да, это они отсюда их запускают, и они уже пробили эту дырку. Я и говорю. Нет, с коммерцией еще не раз. Вот такой каньон. Сейчас мы будем спускаться в самый низ и вот посмотрим. Там вот слышится речка. Какая красивая. Очень страшная пропасть. Во-первых, потому что это камни. И мне так очень даже кажется, что можно наступить и может где-то что-то обрушиться. А ребята, вот они здесь живут. И вот он лег на самый край пропасти и отдыхает. Вот. Но почему-то сегодня нету никого, вот никто не катается по вот этим проволокам. Или уже вечер, потому что, ну, как-то вот с туристами сейчас прям тихо. Днем было оживленненько. Вот сейчас вообще никто даже по этой веревке не катается. Продолжаем наше движение вдоль каньона. Вот такая скала у нас впереди, очень такая мощная. Прям такие какие-то гроты там. И мы должны дойти до того места, где мы сможем спуститься в этот каньон. Но говорят, что уже будет это скоро, это место. Вот такая поляна, вот таких цветочков синенькие. Такой приятный запах идет. Все кругом вот этих синеньких цветочков. Вот какой шум реки внизу. И где-то уже это, наверное, так шумит водопад, потому что прям уже резкий такой шум. Движемся по такой лесной тропинке. Дело уже так к вечеру. Не знаю, конечно, куда мы дойдем. Успеем дойти, но довольно-таки уже так в лесу уже сумерки.
Вот, не знаю, конечно. Но хочется пройти какое-то расстояние, хотя бы увидеть водопад. Тот первый водопад, к которому мы сейчас спустимся. Не знаю, насколько это удобно, эта тропа к водопаду. Но прям такая каменистая. Ну, наступать можно. Не катится. Под ногами не песчаный такой грунт, а скалистый. О, здесь вообще ступеньки. Вот эти вообще можно хорошо идти. Все, мы подошли к этому водопаду в каньоне Мишока. И он называется Наковальня. Вот такой шум создает. Речка, конечно, сама так не очень большая, но водопад из-за того, что он срывается с довольно-таки большой высоты и по скалам, создает такой хороший шум. И воды прям, кажется, очень много. Вот. У нас сегодня 3 человека. С нами идет Дима, который может показать вам интереснейшие места, которые водят по тем местам, где не для всех. Вот этот поток воды, который говорят, что круговорот воды в природе. Но как может быть круговорот, когда это бесконечные тонны воды срываются в эту реку? Где им браться? Это настолько красиво. И водопад называется Наковальня, потому что он врезается в вот эту скалу, которая препятствует этому водопаду. И вот Дима нам будет показывать интереснейшие пещеры. И сегодня наш поход по ущелью Мишока. Дошли вот до такого каньона или грот, как сказать, грот нависания такой скалы. И здесь, конечно, тоже можно укрываться от непогоды, переждать дождик. Конечно, очень такое красивое место. Все ко Христу вести в том плане, что... А там 2 Коринфянам, я тебя недавно читал, написано, что верующий человек не нуждается в научении. Вот там вот такой. Вот в таком гранитном каньоне течет речка. И вот мы сейчас спустимся к месту, где местные дети купаются в водоеме. Вот у них такое здесь море. Чистейшее, красивейшее море. Как красота и такой шум. Чесночный вкус. Вот это растет черемша, которую весной стрелочки продают на рынке. А здесь вот сейчас она такими полянами цветет. И стойкий запах чеснока. Так, Дима. Смотрите, какая красивая скала. Нигде такой красоты не увидите, как только на Кавказе. Сейчас мы идем по ущелью, где уже так сумерки начинают спускаться, потому что уже солнышко, наверное, зашло так за гору. Не, еще не зашло. Вот. Но здесь уже так прохладненько. Яма такая. Да? Очередной водопадик. Очередной водопад. Красивенький, маленький. Но здесь опять же есть лагуна, в которой можно вот так вот искупаться. Вот эти чистейшая вода. И довольно-таки глубоко можно понырять и искупаться. Все, закончился наш поход по реке Мишока. Теперь мы поднимаемся уже на горку. И сейчас отсюда с горы посмотрим
на закат солнца. Очередные чистые поляны. Вот понимаете, идешь по Адыгее, и вот я вам просто передать не могу вот этот восторг, что везде, где бы ты ни шел, вот сейчас мы шли по такому маршруту, скалы, горы, и нигде нету ни одной бумажки, нигде нету ни одной бутылки. И я думаю, что это все-таки заслуга президентов Адыгеи. Один за одним они меняются, но не меняется чистота Адыгеи. Или настолько здесь чтят землю, настолько здесь вот уважают вот друг друга, что я действительно вот в восторге от того, что ну нигде нету даже вот просто какой-то бумажечки. Настолько это красиво. Вот все одуванчиками, все вот какими-то цветочками. Вот так вот усыпаны поляны. Ну вот он, хаджокский закат. Прям сейчас солнышко соприкасается с горой. И сейчас оно уже буквально несколько минут, и оно упадет туда за гору. Ну вот завершилось наше такое короткое путешествие. Вот опять мы вышли на эти поляны, где люди также продолжают отдыхать. По-видимому, с ночевками приехали. Просто красивейшие места. Ну и вот. Сейчас мы уже идем домой.